Привет, всем алло. Сегодня у нас метель версия 102. Да, сейчас уже 955, но я скачал 102. И еще у нас есть вот такой вот мод киберхакер. Мы его сейчас в игре. Посмотрим, сможем ли мы что-нибудь пройти. Ну, хотя тут один уровень, потому что второй уровень недоступен, потому что у нас он недоступен, потому что нам говорят, что он уровень разработки, выберитесь из подвала, пока вас не затопило. Но такого уровня не будет, потому что в следующих версиях у нас была новая глава под именем Эмили. Потому что... Но там надо было только спасти себя. Ничего там не затапливало. Ну ладно. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее. Нужно выбираться отсюда. Кстати. Блин, подождите, ребятки. Мне надо кое-что сделать. Давайте... Гонмод, стоп-маньяк. Так. Так, ладно. Угу. Вот тут. Твою же мать! Какого черта? Ну, типа, слушай. Нужно поскорее вернуться в клетку. Не. Ага! Оу. Прикольно. ТП. Так, мы выбрались из дома. Прикольно. Дверь прозрачная была. Ладно. Какая-то ветка, кстати. Вот собака. Какая-то еще. Зараженная. Если мы ТП сделаем... ТП маньяк ко мне. ТП. Вот он. ТП к маньяку. Теперь маньяк туми. Вот сюда. Я хочу найти выход.
А, вот. Вот и выход. Блин, а я не могу, да? И за карту мы не можем попасть. Жалко. Ну, блин. Ага. О, не могу вот так вот еще что-то. Ой-ой-ой, ты помню. Да, короче, вот так вот мы сегодня разобрали. Дайте. Блин. Дайте перезайти. Метель. Потому что... Так, ну давайте откроем ящик еще. Больше надо будет еще открыть. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее. Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, мне еще надо очень скоро вышло. Так, ТП. Где ТП? А, я год мод не включил. Да, блин. Ладно, короче, всем пока.